Всем привет! Как по мне, интересная камера видеонаблюдения на сегодняшнем обзоре. Она необычная, нестандартная, не часто такие встречаются, но эффективная. По вашим просьбам создал группу чат в Телеграме для общения и помощи по теме видеонаблюдения. Переходите, присоединяйтесь. На наклейке вся информация, 8-мегапиксельный вариант, 5-кратный оптический зум, поворотная камера, ее модель и питание по E48 вольт, и есть возможность по 12 вольтам. Юзернейм админ, пароль 123456, и из этой информации по админу и паролю можно узнать, что эта камера из тех камер, которые я показываю вам последнее время, с протоколами Hikvision, с протоколами Dahua, тот универсальный вариант с приложением Donale на смартфон, это по-простому, кто сталкивается с этими камерами. Но по приложениям есть новинка у меня, нашел я одноплатформенное приложение с Donale, и это в этом видео. Вы смотрите, идет такая толстая инструкция, и также интересно с ней ознакомиться, можно понять, производитель вот этих камер. Кстати, это прислал для видеообзора магазин J Craftsman. Он закупает эти камеры у производителя, у оптового, у завода. И вот инструкция именно заводская к этим камерам. Имеется вариант Type A, это то, что делает этот производитель. Поворотные кронштейны, Type B. Поворотный кронштейн, вот этот, на который можно камеру любую устанавливать. И вот такая камера есть, вариант. Очень, кстати, они неплохие идут. С матрицами Sony устанавливают. И дальнобойные у них ИК светодиоды под мощными линзами. Мощные ИК под хорошими линзами. Type-C, Type-D. Такие камеры есть. Такая вот есть, кстати, недавно на видеообзоре была. Видите, они без названий, без ничего. Это завод так их выпускает. В дальнейшем магазины могут эти камеры обзывать уже на свое усмотрение, как хотят. Смотрите, эта камера имеет дворник. Очиститель линзы. Механический. Который управляется также удаленно. Интересно такую камеру заказать, конечно, на заметку возьму. Такая есть. В нашем случае вот этот вариант Type-E. Вот она. Ну и здесь все подключение, потому что подключаются софт для камер на компьютере, на смартфоне идентичен, просто камеры в разных корпусах и имеют, понятно, разные функционалы, разные оптики, там разные начинки. Приложение Videolink. Дальше установил я его, покажу вам. Как подключать, это все завод, инструкция по заводу, как отслеживать. И вот смотрите, также есть коды, которые вводим для активации той или иной функции. Пресеты. Пресет такой-то набираем и включаем функцию там слежения или чего. И это для камер Type FG, Type FG, Type DE, Type H, Type H. То есть такая общая инструкция по камерам. J Craftsman комплектует своей русифицированной инструкцией. Здесь также все по подключению, все стандартно по камерам с приложением Donale. В общем-то, Donale и вот это Videolink IC18 Pro это одноплатформенное приложение. Ого, такой кронштейн, видите, то есть шаблон для крепления кронштейна, и он двойной, потому что есть вариант крепить на стену, есть вариант крепить на потолок. Камера интересная. Вот ее комплект, что идет. Там, кажется, есть вариант заказать с картой памяти и без карты памяти. Смотрите, даже лежит что-то, какая-то наклейка, видно, заглушка. Какое-то отверстие заглушить в случае чего. Муфта на RJ45, кронштейн, который крепится на стену из мощного пластика. Это все сделано. Камера у нас вот такая. Прикольно выглядит, классно выглядит камера. Какие-то есть впереди вот эта металлическая часть ее, где крепятся все элементы, все модули.
и эта часть служит также теплоотводом. Тут также модуль с ИК и LED светодиодами, 2 инфракрасных, 2 белых LED светодиода имеется. Видно, что имеется варифокальный объектив на борту камеры и фокусное расстояние от 2,8 до 13,5 мм. 2,8 изначально широкий угол получаем, ну и плюс какое-то там пятикратное зумирование оптическое без потери качества имеем. Имеем микрофон, имеем динамик на борту камеры, слот под карту памяти, наверное, тут же. И камера поворотная. Это поворотная камера, которая удаленно. Ее можно ею управлять с приложения, с компьютера, ну и также с видеорегистратора. По питанию 12-вольтовый разъем и по POE можно одним кабелем. Блока питания в комплекте нету, потому что у вас выбор есть. Или POE подключать, или 12 вольт. Камера позиционируется как герметичный всепогодный вариант. Кронштейн снимаем. Понятно, что если потолочная, то на потолок крепим. Если под крышу крепим, под навес, под козырек, также это все крепится. Ну и камера находится, понятно, под защитой от воздействия там, дождя, снега. В случае, если крепим этим кронштейном, то мы его просто прикручиваем в 2 специальных отверстия отведенных. Вот так вот, таким вот образом. Винты в комплекте идут. Да, вот, ну тут не винты, а 2 шурупа. И потом эта вся конструкция вместе с камерой крепится на стену. Камера, ну, не тяжелая. Кронштейн этот выдержит 100%. Пластик здесь толстый. Здесь видно, что все герметично. Никаких более нету отверстий, чтобы проникала влага. Кроме вот этого, ну и здесь, видите, герметичная втулка имеется. Прикрутив кронштейн, плотно все заходит и держится отлично. Установив на стену, потом мы просто, уже придя на место установки с камерой, накидываем камеру. При этом кабель можно или пропустить в отверстие, если в стену у вас будет идти кабель, или просто ложится он на кабельный канал. Вот так вот. Здесь все плотно и проворачиваем. Видно защелки, в какую сторону заходят и как фиксируется кронштейн. Проворачиваем, камера защелкнулась. И я вам скажу, что все более чем надежно. Все отлично. Камера у нас получила стеновой вариант крепления. Наклейка и вот это вот, наверное, или пластиковая самоклейка устанавливаем сюда. Дополнительно герметизируем вот эту вот часть от попадания влаги и всего остального. И камера может быть уже установлена на улице. Кстати, Sony IMX415 установлена на борту. Это очень хорошо. Дневная картинка на хорошем уровне и ночная по-соневски также должна быть красивой. Здесь прокладка есть, вот белая, динамик установлен в крышке. Слот под карту памяти, ну и все модули, все элементы, как я вам говорил, крепятся на стойках на передней части камеры. Камера полностью разборная, переднюю можно... откручиваем отсюда и разъединяем камеру на 2 части. И слот для карты памяти. Устанавливаю карту памяти на 32. Можно устанавливать до 128 гигабайт карты памяти. Ну и большой плюс этой камеры, что она имеет хранилище. Первое подключение камеры сделаю 12-вольтовым блоком питания. В последующем просто переключу на POE. Сейчас у меня все POE блоки питания в работе. То есть можно первый раз 12 вольтами подключить. Главное, чтобы камера зарегистрировалась в вашей домашней сети. И потом ты уже... способы подключения можешь ей менять. От роутера домашнего кабель подключаю в разъем камеры и подключаю блок питания 12 вольт 2 ампера в розетку. Тестовый режим, скорее всего, да, будет. Камера вращается. После завершения тестового режима камера уже у вас в домашней сети, потому что включена функция DHCP, и роутер ваш домашний, к которому подключена вот камера кабелем, присвоил свободный IP-адрес. Вы камеру можете уже искать на программа LMS, клиент для удаленного отслеживания камеры на компьютере. Также на своем видеорегистраторе домашнем можете включать поиск и искать камеру в домашней сети, он ее найдет, определит, скорее всего по OnVIF протоколу. Видеорегистраторы Hikvision, Dahua, XMI работают с этими
камерами, и найдет он ее в домашней сети, будет работать. Захожу на приложение VideoLink, и это одноплатформенное приложение с IC18 Pro. Так как прописано оно в инструкции по камере, я захожу. Регистрация обязательно. Если вы зарегистрированы в IC18 Pro, вы просто заходите в свой аккаунт на это приложение. Добавить новое устройство. Проводное подключение, Wi-Fi камеры есть 4G камеры. Для сканирования QR-кода с наклейки. Мой в домашней сети XMI сразу нашел камеру под IP-адресом и уже под сеть. Моя 0 была, все. Взял я этот IP-адрес 192.168.0.50 и ввел в поисковую строку браузера Google Chrome. Заходим в веб-интерфейс камеры. Заходим в конфигурацию и заходим в раздел «Сеть». В раздел заходим P2P. И у нас здесь выключено будет. Нажмите «Включить», и по инструкции здесь будет у вас, подождите в течение 5 минут, появится у вас доступ. Это подключаем мы облако. Появляется у вас, через время заходите, появляется QR-код с ID номером камеры. В приложении VideoLink, так как и поначалу я вам показывал, жмем плюс. Открывается камера, считываем этот QR-код, и у нас устройство появляется на смартфоне. Прописывайте имя ему или из предложенных выбираете, и у нас камера на смартфоне, и очень классное приложение для удаленного отслеживания. То есть это одноплатформенное приложение Donale, VideoLink, но VideoLink более расширенное. Здесь русифицированное все. Можно входить в настройки, можно управлять камерой, PTZ настройки, предустановки, пресеты делать, использовать зум с камеры, различные просмотры. Если у вас будет несколько камер, в режиме видеорегистратора можно открывать несколько камер и установленных не обязательно в одном месте. Скорость регулировать поворотного устройства, включать сирену с камеры на какое-то вот время. Звучит из динамика, и автоматически выключится она сама. Передавать в динамик, слушать с камеры, раз, два, три, четыре, пять. Эхо, потому что камера рядом. И что немаловажно, да, заход на карту памяти есть, все. Писать в папку смартфона, фото сделать этого момента, что вы сейчас зашли. Настройки аудио-видео. И здесь мы можем перевернуть экран, то все, и менять разрешение мы можем на камере именно с приложения. Вот список разрешений от 5, наверное, до 4 до 8 мегапикселей. И также формат сжатия можем менять, есть старый формат сжатия, частота кадров 20 при 8 мегапикселях. Уменьшим разрешение, можно будет увеличить число кадров до 25. Битрейт также можно, это основной поток и дополнительный поток. И жмем «Применить», если вы что-то меняли. Настройки звука, громкости различные, настройки освещения, что-то включать, выключать. И даже инфракрасный можно, и светодиоды, то есть включать, выключать. Все можно делать с приложения. Это очень классно. Получается, что, в общем-то, использовать веб-интерфейс, наверное, будет не обязательно. Настройки заголовка. Даже можно прописывать название там камеры и изменять на картинке местоположение этого вашего сообщения. Настройки звука, захват видео, видеть лица ночью. Дальше посмотрим, что может функция VDR, переворот экрана. А что еще сильно интересует? Тревога, наверное, да? Смотрите, и здесь у нас получается, что не нужен нам веб-интерфейс. С приложения все мы можем делать, и очень удобно. Детекция автомобилей, мотоциклисты, велосипедисты, обнаружение людей. Когда работать этим настройкам, ночью или днем и ночью можно включать, выключать чувствительность, включить дневное время, ночной режим. То есть у нас все, что в веб-интерфейсе на компьютере, вы можете удаленно все это настраивать и регулировать, включать, выключать с приложения, с вот этого вот VideoLink. Очень классное. Применить, если вдруг что-то меняли.
тревожное нажатие, детектор движения, блокировка видео, обнаружение гуманоидов. То есть это вот многофункциональная камера, которую я буквально недавно также несколько штук таких показывал в других корпусах, которые я называю бюджетные Hikvision, бюджетные Dahua, но уже с классным приложением для отслеживания. Приложение очень классное. Джойстик, управление, все есть. И таких камер много, у кого есть, именно с приложением Donale, и многие люди жаловались на эти камеры из-за отсутствия нормального приложения для удаленного отслеживания. Ставьте видеолинк. Отличная камера, которая радует, реально радует. Плюс, когда еще появилась информация вот по приложению, адекватному приложению на смартфоне для удаленного отслеживания, а также управлением и настройкой камеры. По сравнению с Donale, это приложение ну просто бомба. Отлично работает, уведомления постоянно присылаются по тем моментам, которые ты поставил. Человек появился в кадре, приходит уведомление, Human Detection есть. Из любой точки мира, то есть забрал я с собой смартфон, ушел и включил мобильный интернет, и мне приходят сообщения постоянно по движению перед камерой. Поставил я все. Вот смотрите, сейчас по определению автомобиля сработал ночной режим, переход в цветную картинку и плюс мощные LED белого свечения и светодиоды задействовались. Посмотрите на картинку. Вот это Sony матрица. Вот так работает Sony матрица. Четкая ночная картинка при недостаточном освещении. Картинка суперовая просто. Освещение не то, чтобы сказать мощное и классное в этом месте, но отлично справляется Sony матрица в таких моментах. Вот опять определение автомобиля стоит по автомобилю. Включает она белый LED-прожектор. Какой плюс? Это огромный плюс. Например, камера эта у вас стоит на въезде где-то на предприятие, на вашу фирму. Автомобиль подъезжает к воротам, камера переходит в цвет. Вы видите, и на записи сохраняется информация по авто, по цвету авто, по марке более различима, чем в черно-белом режиме. И по номерам. Номера не засвечены в таком вот режиме. В режиме свечения ИК светодиодов в черно-белом номера будут засвечены. Отсвечивают они и свечение ИК светодиодов. В таком вот режиме номера засвечены не будут, они больше будут различимы. Определенный плюс. По человеку также она будет переходить вот такой момент. И также человек подошел к воротам, на него светит белый прожектор, пока человек находится в области видения камеры. И ведется запись по человеку. В чем человек пришел, черты лица, цвет одежды. Все будет в реальности записываться. Это можно включать, можно сделать, чтобы камера реагировала ни на что. Или же выбирать. На автомобили реагирует, на людей не реагирует. Там, на мотоциклистов, велосипедистов, на то не реагирует. То есть выбор у вас есть всегда. И по ночным режимам вот одна засада, что в приложении, ну я не нашел в приложении моментов, где переключать по ночным режимам. А так все работает, сообщения за день зашли и посмотрели тревожные моменты с фотографиями по времени, по дате, что было, что камера определяла, открыл, глянул. Вот опять автомобиль определила и приходит человека. Но Human Detection, приходит тревога, приходит с камеры. Факт тому, что она приходит. Вот такие фото. Это я на зуме оставлял какие-то моменты, и камера на максимальном зуме писала картинку вон там, далеко которая. Соответственно, если ты оставляешь ее на зуме, там приблизил вот тот момент, и там люди ходят, и она уже их там детектирует, также и автомобили на большем расстоянии детектирует. По приложению, значит, это не только этой камеры приложение, вот это видеолинк поддерживает. Все камеры, которые я вам показывал в последнее время, вот эти, которые я называю дешевый Hikvision Dahua с протоколами Hikvision Dahua, которые хорошую имеют картинку, много из них оборудованы Sony матрицами, вот они
могут работать с этим приложением. То есть ты добавляешь, это не только этот корпус касается, а и неповоротные обычные камеры в статических корпусах, или же домашние, или же поворотные с дальнобойными объективами. Все они могут, вот, которые Hikvision и Dahua протокол, могут работать с этим приложением VideoLink. И это очень классно, потому что приложение реально многофункциональное, которое можно использовать. Вот я закрутился. Заходим в настройки камеры, аудио-видео и настройки освещения. Днем же я вам показывал. И отсюда можно, смотрите, сейчас стоит умный двойной свет. Определила автомобиль там и включила. Можно выбрать чисто инфракрасный применить. Камера не будет переключаться на автомобили, на все, что ты поставила, на реагировать-то будет, но не будет переходить в цветной режим. Можно поставить чисто цветной и белого света, вот, белое свечение. И вот так камера будет работать до наступления рассвета. Если это вам нужно, можно так использовать. Светить постоянно будет, не выключаться, пока не настанет рассвет утра. Или же умный двойной по объектам. Смотрите, какой есть еще момент. Можно автоматически сейчас стоит, а можно ставить по времени режим управления освещением. То есть задаешь ты по графику, когда камере светить, когда не светить, когда быть в цветном состоянии, или же и когда выключаться. То есть график составляешь ты. Или же в автомате все ставишь. Не забываешь применить, и все работает. Вот такое здесь есть. А уже по более конкретно по выключению ИК светодиодов это возможно. Можно ИК светодиоды вот отключить полностью. Это можно делать с веб-интерфейса камеры. Я вам в прошлой камере показывал, как это делать. Также можно делать и в этой. И там же в веб-интерфейсе есть даже регулировка яркости LED светодиодов. То есть яркость ты можешь вручную регулировать. Яркость ИК светодиодов можно регулировать. Более насыщенные и подробные настройки в веб-интерфейсе. То, что реально пригождается каждый день, то вот с приложения на смартфоне все можно делать. Отличный вариант камеры, и именно в этом корпусе камера чем удобна, что она поворотная, во-первых. Во-вторых, что есть небольшой зум, но он есть. Изначально широченный угол идет захвата, а там уже на свое усмотрение ты камеру поворачиваешь куда нужно и изменяешь зумирование. Стоит у тебя машина, например, сегодня вон там. Ты взял ее, приблизил, взял таким образом и оставил камеру. И она пишет именно ту зону, которую ты выбрал, где установлен, например, твой автомобиль. Все это можно делать. Очень удобный вариант камеры. И то, что она вот в купольном исполнении, в таком уличная. И плюс еще есть вариант установки ее на стену. Также многим пригодится. И беспроблемная ночная картинка чистая. И огромнейший плюс, что здесь Sony матрица. И она есть. Потому что это видно как по дневной картинке и особенно ночной. Камера в продаже в Украине по цене AliExpress. Кого заинтересовало, вот я вам показал, как она работает. В реальности сам увидел. И продаю вам по цене закупки AliExpress. В дороге еще много интересных камер идут ко мне, и на все будут обязательно видеообзоры. Подписывайтесь на телеграм-канал, телеграм-чат, инстаграм и тикток. Обязательно там анонсы. Всем удачи, до следующих видео.